региона. И на форуме «Машук», и на Всемирном фестивале молодежи ингушские ребята добились хороших результатов, отметил Юнусбек Кивкуров. Всероссийские форумы, слеты молодежи СКФО – это все похвально, но пора подумать и о региональных площадках, где также будут разыгрываться гранты, подчеркнул глава, даже если суммы выигрыша будут небольшими. Пусть это будут небольшие деньги, пусть это будет там 100 тысяч рублей, но чтобы мы уже кого-то поддержали. Вот я хотел бы тоже сегодня услышать, кто у нас получил гранты там на Машуке, и как вы эти гранты будете осваивать, и как вы потом будете отчитываться по этим грантам. И как деньги уже использованы, как вы их вложили, и натуральный продукт, как мы выражаемся, да? В чем это выражается, этот грант? Что мы видим? И те проекты, которые ребята не смогли защитить на Машуке, но при этом они имеют какую-то такую новизну, там, инновации, или там какие-то возможности ребятам создать свои рабочие места и продолжение. В этом году молодежь Ингушетии на Машуке выиграла гранты на 14 миллионов рублей. Такого успеха в социальных проектах наши ребята еще не добивались, подчеркивает председатель комитета по делам молодежи региона Сулейман Игиев. Первое место – это Республика Дагестан по количеству грантов. А так, если брать соотношение участников 145 человек делегации Республики Ингушетия, то мы в СКФО среди 7 регионов в этом году взяли первое место. Сегодня главы республики ознакомились с самыми масштабными проектами, которые заработали на форумах высокие баллы. Адам Айсагов рассказывает о своем будущем фильме про дикую дивизию. Молодой человек уверен, что весь мир должен знать о легендарных воинах-всадниках, и не просто исторические факты их боевых путей, а немного больше. Когда они садились за стол, за единый стол, всадники считали количество мусульман и количество христиан за столом. Если количество мусульман больше, то все оставались в головных уборах. Если же количество христиан больше, все снимали головной убор. Это связано с тем, что у нас в исламе можно находиться в головном уборе, когда ты принимаешь пищу, а в христианстве нет. И даже одна единственная сцена показывает, что там было много примеров таких. И, к сожалению, в современных хрониках, которые дошли до нас, сохранились, этого нету. И в рамках проекта именно планируется снять такие постановочные сцены. Аслан Евлоев, строитель по образованию, предлагает вниманию всех проекты по изготовлению металлочерепицы, которая, по словам молодого человека, имеет положительные отзывы в Европе и в разных уголках России. Сущность моего проекта заключается в запуске кровельного цеха Эдельвейс, который не имеет аналога во всем СКФО, для производства высококачественной кровли, которая отвечает всем европейским стандартам. Ломали Бисаев не успел представить главе свой проект. Время было ограничено. Идея молодого человека заключается в том, чтобы создать студенческое телевидение. На Машуке проект прошел. Теперь осталось открыть студию и начать вещание. Очень часто сталкивался с такой проблемой, что, например, очень мало ребят посещают, например, сайты СУЗа и УЗа, и также не знают о деятельности своих коллег, сверстников. Например, куда кто съездил, кто что выиграл. Поэтому именно мой проект будет показывать и освещать деятельность студентов. Большой плюс этой встречи заключается в том, что многие проекты получили одобрение и заручились личной поддержкой главы. И некоторые проблемы, с которыми сталкивались молодые люди в процессе реализации своих идей, были решены на месте же. Вам всем желаю успехов. Еще раз подчеркиваю, что главная наша цель, чтобы участвовали в таких мероприятиях, узнавали друг друга, себя показывали наши традиции, культуру обычаи, не кучковались сами местечковым образом, что там, что здесь, а наоборот, там все больше и больше находили своих сверстников, друзей, товарищей в других регионах, и Северного Кавказа, России в целом. Ну а в конце традиционное памятное фото. Сегодня молодые люди по итогам форума могут собой гордиться, ведь 14 миллионов – один из самых высоких показателей среди субъектов СКФО. Индира Манкива, Рахман Цуров, Новости 24.